Итак, Владимир Петрович, собственно, тема важная и актуальная – охрана труда, техника безопасности. Вообще специфика работы энергетиков заключается в том, ну, что, собственно, есть масса таких факторов, которые так или иначе могут причинить вред э, здоровью, даже жизни человека. Поэтому, собственно, об охране труда. В чем суть каковы основные направления работы службы, которую вы возглавляете в компании Николаева Гладарх? Ну, охрана труда. Это, в общем это комплекс мероприятий, которые обеспечивают безопасность, должны обеспечить безопасность работы, тем более в такой отрасли, как энергетика. Поскольку ток, который идет, он невидимый, неслышный, не создает ни звука, ни, ни тепла, когда ну, в нормальной ситуации, но может причинить человеку очень много вреда, в частности, может э, повлиять на его состояние здоровья. Ну и что самое обидное, что самое серьезное, это может привести к летальному исходу, то есть к смерти. Значит, ну, служба охраны труда, Альпат Николаева был энерго, значит, э, на сегодняшний день она, в общем-то, довольно э, большая. Довольно большая в чем? И по сравнению с тем, что определено с законом. Там, если более ста человек работающих, то должна быть служба, там есть определенная форма, по которой считается все это, и рассчитывается вообще должна быть ну, по, на, по тем нормам, которые доводят закон об охране труда, где-то порядка пяти человек. Но ну, решением генерального директора Николая Облэнерго Антощенко Юрий Михайловичем... Еще в 2011 году значит, было принято такое решение ввести инженеров по охране труда в каждый филиал. А филиалов у нас, в общем-то, 20. Ну, 19 районах и город э, То есть, не, чтобы непосредственно представители службы да. охраны труда приблизились ну, непосредственно в каждый район. Я Ну, правильно? конечно. То, что в каждый район и то, чтобы можно было на месте отслеживать работу нашего персонала. Подготовку к работе, подготовку рабочего места, проведение обучения проверка знаний, ну, инструктажи, проведение инструктажей. Ведь специфика самой энергетики заключается в том, что работать, в общем-то, работа сама выполняется очень быстро. Но подготовка к выполнению данной работы требует очень много времени и очень много необходимо еще подготовить, провести работы. Для того, чтобы, допустим, отключить тот же трансформатор, его нельзя отключить, отключил и поступил к работе. Надо обеспечить рабочее место, ну, оградить и так далее, то есть выполнить определенные мероприятия, которые требуют нормативные документы по охране труда и правила выполнения той или иной работы. Поэтому вот в каждом филиале, в таких филиалах, ну, как город Николаев, филиал Южный, Вознесенского района. Первомайского района, там введено в штат даже по два человека. Ну, для того, чтобы охватить, охватить э, все виды работ, все бригады, которые готовятся к той или другой работе. Ведь работа наша заключается в том, что мы смотрят выездной характер работы, поскольку наши объекты расположены как можно ближе к потребителям. Ну а потребители у нас это что? Это э, и промышленные потребители, и население. На данный момент, вот на сегодняшний допустим, день, на сегодняшнюю ситуацию, которая сложилась у нас в Украине, то основные потребители являются это, бытовые потребители. То бишь, и все э, наши трансформаторные подстанции, их порядка 6 тысяч э, за компанией. Ну, это считается и э, трансформаторные подстанции там, э, понижающие. 6-10 кВт на 0,4, которые непосредственно идут к потребителям, ну а есть и 35-ки, и 150-ки. Поэтому выездной, будем говорить, как выездной характер работы. Но для того, чтобы это проследить одновременно, вот для этого было введено дополнительное а как количество. как организована работа ваших инженеров Значит, по технике безопасности? Перед каждым выездом проводится инструктаж? Или там квартально, а, или по месяцу? Ну, есть, не буду я останавливаться, есть пять видов инструктажей, ну, будем говорить, целевые инструктажи и инструктажи перед началом рабочего времени. Инженер по охране труда не проводит эти инструктажи, он участвует, он контролирует проведение, качество проведения этих инструктажей. А инструктажи проводят мастера, то бишь, руководители работ. Потому что работы бывают разные, там надо заменить опору, там надо отремонтировать трансформатор, там надо установить счетчик, там надо ну, сделать какую-то другую работу, которая необходима для того, чтобы обеспечить потребителя качественной электроэнергии и сократить простой электроснабжение. Ведь наша задача, задача облэнерго, это, как говорят, донести электроэнергию до непосредственно до потребителя, качественную электроэнергию. И если что-то какая то случается, какое-то ЧП, как можно быстрее его устранить. Да, есть нормативы, там, что вот эта работа должна выполняться вот так, вот так. Ну, инженер по охране труда, то бишь, просматривает вот эти все, делает э, выводы, мы потом их э, ежемесячно значит, обобщаем и издаем приказы по дню охраны труда, лет нас каждый четверг, второй четверг месяца, проводят день охраны труда во всех наших филиалах, где непосредственно уже участвуют инженеры по охране труда. Это, во-первых, ну, проводят неочередные инструктажи, проводят разъяснительную работу, то бишь, ознакомляют с требованием правил. Потому что, ну, если человек не, как будем говорить, Повторение мать, да, повторение, Каждый мать учения. Да, на раз надо повторять, я согласен. Да, да, иначе ну, оно забывается. Ведь сегодня делаешь одну работу, завтра другую, а требования, в общем-то, к... работа в электроустановках, да, но требования к каждой электроустановке свое, поэтому они контролируют эту работу. Важный также вопрос, ну, собственно, работа по обеспечению техники безопасности сопряжена не только с тем, чтобы был рядом специалист, вот инженер, который отвечает за это, вовремя были проведены инструктажи, она требует еще, если речь тем более идет о таком большом серьезном предприятии, как Николаева Блоэнерго, серьезных финансово-материальных затрат. Насколько вот эта вот сторона а, выполняется Но, в компании? Если... Э, Опять же, возвращаться к закону об охране труда, где регламентированы средства, которые предприятие или собственник должен потратить на охрану труда. Это составляет 0,5% от фонда заработной платы предприятия за прошлый год. То есть, если мы речь ведем, допустим, о 2013 году, то мы должны посчитать 0,5%. Значит, э, за Но зарплаты на значит, на предприятии вот за, по итогам работы за 2012 год, значит, если по нормам мы должны были израсходовать ну, порядка 900 тысяч гривен на вопросы охраны труда, это включается все, это и спецодежда, и защитные средства, и спецобувь, и спецпитание, э, то предприятие потратило на вот эти все мероприятия по охране труда 2 миллиона 496 тысяч, почти два с половиной миллиона. То бишь мы перевыполнили то э, задание, то, уверен, то требование закона на 1,71%. Если там 0,5, то мы вложили в охрану труда э, вот такое количество денег. То бишь у нас на сегодняшний день э, нет вопросов допустим, по приобретению спецодежды, по обеспечению работающей спецодежды, спецогнями, защитными средствами, которые необходимы для того, чтобы человек не попал под напряжение, чтобы не получил травму, чтобы не получил какой-то увеченный ну и так далее. То, что может привести электрический ток на воздействие человеческого организма. Если мы говорим об электроснабжении и о технике безопасности, то тут, наверное, правильно говорить не только о людях, которые обеспечивают подачу этого электричества, но также о людях, которые им пользуются. Ведь точно так же электрический ток при неправильном использовании представляет опасность и для нас, а люди, которых вы говорите, для простых обывателей. Для простых обывателей. Да, совершенно верно. Работает ли компания в том направлении, чтобы вести профилактическую работу, в общем-то, среди населения вообще? Ну, компания, в общем-то, работает... И работает в этом направлении постоянно. Поскольку, если вот взять по статистике Международной организации труда, то 20% несчастных случаев это составляют случаи, связанные с производством, то бишь на производстве. И 80% это непроизводственные случаи, непроизводственный травматизм. А вот сам непроизводственный травматизм там еще подразделяется на бытовое, это можно получить травму от электроэнергии, ну и так, и от любых других вредных факторов и в быту, то бишь дома непосредственно, да, можно получить на улице, можно получить, ну, при, допустим, при игре в тот же футбол, также, ну, при спортивных соревнованиях, ну и так далее. Поэтому Наша компания работает в этом направлении. Мы, в общем-то, все филиалы проводят эту работу через средства массовой информации, ведут разъяснительную работу, встречаются с руководителями сельских советов, рай госадминистраций. Значит, мы ведем разъяснительную работу среди, есть такой еще травматизм детский он выделен вот, Министерством, то есть Международной организации труда, он выделен в отдельную структуру э, детский травматизм. Ну, это связано, наверное, с тем, что э, дети, еще у них центральная нервная система не насколько адаптирована к нашим условиям. Ну, есть, даже они не всегда могут понимать, да, они что ту не, не понимают, которую понимают взрослые, Конечно, они не понимают, что если, ну, я же вначале говорил как-то, что ток, он не имеет ни запаха, ни шума, ну, то есть ничего не... Вот есть, допустим, вилка, резетка, есть электроприбор. Ну, ребенок может обращаться к ним на, свой, на свое суждение, как он это понимает. Хотя это может... Шпильку уставил, в резетку и получил короткое замыкание и, или попал под напряжение, или получилось возгорание, или ты будешь травмированный. Поэтому в этом направлении мы тоже... Облэнерго ведет... Постоянную работу. А коль вы этого вот. коснулись, вот, собственно, у нас здесь в студии присутствует азбука, азбука э, значит, безопасности. Значит, в свое вот, время это, Облэнерго выступала с такой интересной инициативой, да. пошли в школу вот с этими яркими вот, такими э, брошюрами. Вот это ясно, вот что сейчас поддерживается? Брошюрка, это прошлого года, вот такая вот брошюрка, это прошлого года. Мы, у нас их было заказано, это, это 50 тысяч это все инициатива нашего генерального директора Антощенко Юрия Михайловича. Значит, мы распространили эти брошюрки и провели лекции в школах, и в дошкольных учреждениях в 588 в Учреждения. учреждениях где были розданы вот такие брошюрки. Значит, в этом году мы немножко пошли уже дальше. Это опять же инициатива нашего генерального директора, поскольку вот, ну, данная уже более красочная, ну, имеет содержание, в принципе, в таком, но ну, немножко подкорректировано. Мы ушли, поскольку это было наше начинание прошлогоднее, мы ушли, мы этот опыт, ну и немножко видо видоизменили, сделали картинки. Вот. Ну, в принципе, вы, то... вы, вы вот эти вот брошюрки раздаете в библиотеках. Значит, есть, как эти... они вообще, вы говорите, провели, ну, на, на сегодняшний лекции день... 580 учреждений, на се... и там сегодняш... оставили их? На сегодняшний день, сейчас я расскажу, на сегодняшний день, то, что мы делали в прошлом, да, мы вручали детям, которые присутствовали при вот этих беседах. Значит, на сегодняшний день мы уже провели в э, 446 э, школах, вот эти вот беседы на тему безопасности охраны труда детей, безопасность поведения в быту и вообще, ну, по что несет с собой, какую безопасность несет с собой электрический ток. Значит, мы раздаем эти брошюрки, вручаем. Если в прошлом году мы где-то ну, больше 44 тысяч раздали, в этом году мы тоже заказали их. Такое же количество, но ну, учитывая, что... Э, — вот, год уже и, закончился, есть, это как-то влияет. — Нет, ну, ну сейчас вот мы перед... Э, учитывая, что приближается День защиты детей и последний звонок. Значит, мы вот проводим сейчас у школах, вот на, на завтра запланировали тоже провести вот такую работу в школах, но с учениками первых, четвертых классов. Ну правильно, это те, которые еще ну, останутся, в общем-то, будем говорить так, заканчивается школа, Пришкольные лагеря да, еще. Есть еще пришкольные лагеря, поэтому ну, они должны быть ознакомлены с этим, потому что э, дети будут э, уже как говорят, более свободны и предоставлены больше самим себе. Поскольку у них больше появится свободного времени, ну естественно. Ну, лишний раз, лишний напомнить. раз напомнить об опасности, это, в общем-то, я думаю, что будет даст свой положительный результат. Ну и э, в рамках праздника. Э, который будет 1 июня, значит, Николай Обленерго значит, в Корабельном районе значит, проводит праздник детской улыбки. Ну и один, вот, такое, вот такое объявление есть, оно распространяется там в автобусах, есть на, на афишах вывешено. Значит, и один из вопросов, то есть один из вопросов программы, есть это ознакомление с этой азбукой электробезопасности. Но ну, это будет проводиться в игровой в игровом варианте. но ну, помимо этого будет будет произведено награждение тех детей, которые будут участвовать в этом, которые лучше ответят на данные вопросы будут. И будем призы. Ну, призы, опять же, детские. Ну, то, что я считаю, что может пользуясь, заинтересовать. Пользуясь эфиром, Нет. есть возможность еще раз то, что называется, пригласить Николаевца. Помимо того, что эти объявления Конечно, есть я при, по городу, в автобусах, 1 Россию. июня, в субботу, в сквере да. Комсомольский, в корабельном районе, начиная с 10 часов и до 16 великолепный праздник, куча всяких интересных вещей, действительно будет из той, той программы, которая здесь предложена в объявлении. Я смотрю, что будет интересно не только детям, да, но и взрослым. Конечно, и потому что родители тоже должны э, своих детей ну, рассказывать, объяснять и учить, э, что потому что это в основном это они больше с ними бывают, то есть они тоже должны проводить эту работу. Эта работа вообще должна проводиться не только руководителями предприятий, там, организаций, учреждений. Если это проводится, так она должна проводиться совместно с родителями. Поэтому, во-первых, и ребенка будет более доступнее, когда ему расскажет папа, мама, дедушка, бабушка там, или старший брат, сестра. Или расскажет, ну, будем говорить так, чужой дядя. Да? Поэтому есть в этом смысл. Безусловно. Еще один вопрос, который также не могу не задать. Ну, вот скажем так, Вопросы безопасности. Сезонность как-то влияет на вашу работу? Ну, скажем там, зимой люди больше используют одни электроприборы, летом больше используют другие. Потребление, вот колебания потребления количества электроэнергии, это, ну, это как-то влияет на работу по технике безопасности? Значит, работа по охране и труда, да, влияют время года, месяцы влияют. Значит, есть многолетний анализ, по министерству энергетики, будем говорить, даже бывшего СССР, ну, Украина сейчас тоже поддерживает это. Значит, здесь разбивка не только по месяцам, есть разбивка по дням недели, даже по часам. Ведь вот такие месяца, ну, для энергетики я объясню, почему это так. Например, апрель месяц считается в общем-то очень особо травмированным. И в апреле месяце травм больше, чем в любом другом месяце, ну, процентов на 30. Люди после а мы едут на да, дачу? Нет, не поэтому. Это я говорю не о бытовом травматизме, а о производственном травматизме, о травматизме специалистов, которые обслуживают электроустановки. Поскольку период начала ремонтной кампании приходит как раз на апрель-начало мая начинается ремонтная кампания после зимы, потому что зимой, в общем-то, энергетики практически, особенно генерация, ну там и мы тоже самое, как передающая организация, не планируем капремонты, поскольку нельзя отключать потребителей, ну, даже понятно, только текущие ремонты, да, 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 ну текущие аварийные, будем говорить так, вот поэтому, ну как бдительность притупляется, вот поэтому этот месяц считается более травмированным. И сентябрь. Поскольку это уже окончание ремонтного периода, люди расхолаживаются. Вот поэтому здесь важна роль инженеров по охране труда. Значит, если по дням говорить, то самый тяжелый день это вторник и среда. суббота. Ну, суббота, поскольку это выходной день, ну, энергетики, в общем-то, выходные дни как таковых нету. Да, мы не производим там сама работники нашей компании, не производят капитальные там ремонты в текущую в субботу. Но есть организации, которые мы привлекаем к работе по договорам для производства там этих будем говорить, масштабных работ, которые требуют большой трудоемкости и времени, то они работают и в субботу. Но опять же, они же Энергии, энергетики. А вторник среда почему такой а вторник, травматизм? Вторник среда, опять, ну, есть объяснение э, такое, что в понедельник люди выходят на работу, потом, потом подготавливаются к работе, а во вторник уже приступают к работе. Ну, а приступают к работе и начинаются, в общем-то, вот такие, э, ну, так, это, так говорит статистика. По вре, времени, дня даже, значит, э, больше всего Случается несчастных случаев или этих таких будем говорить событий, это перед обедом и, и в конце рабочего дня. Но это тоже объяснимо, объяснимо тем, что люди ага, торопятся тут на обед, а там уже надо. Ага, время заканчивается, надо быстренько-быстренько сделать. Давайте а обычно это так, ремонт произошел, и начинаются пусковые работы, где они опять же требуют осторожности, есть бланки переключений, как на отключение, так и на включение. Ну то, ты снял, да, Вася снял, а Вася забыл снять там заземление, которое установлено по ЗЗ. Ну все, включай. Поэтому так бывает, все. Поэтому есть такая статистика. Нельзя расслабляться, надо быть внимательным. Нет, ну вот, что, ж, в энергетике говоря... расслабляться вообще нельзя, поскольку э, любое расслабление может привести к трагическим случаям, потому что, ну, на сегодняшний день, допустим, вот по Министерству энергетики за прошлый год произошло 51 несчастный случай, где было смертельно травмировано 54 человека. Потому что несчастные случаи ⁇ это так в общем, а он там подразделяется еще и на групповой. Но это тоже несчастные случаи, где может пострадать два и более человек. Поэтому надо быть всегда на чеку и держать эту руку на пульсе. Ну, и в этом вот роль инженеров по охране труда и вообще охраны труда. В том, чтобы не допустить вот этого расслабления. Чтобы человек постоянно чувствовал что ну, опасность, что нельзя. Там почему еще есть тоже анализ, что обычно вот несчастные случаи случаются с теми, кто начинает работу, там вот работает в энергетике до трех лет, и кто работает больше 15 лет, поскольку те еще не знают, а те уже с энергетикой пытаются с электрикой пытаются быть на ты на ты быть, в общем-то, с ней надо быть очень и очень осторожно. Просто надо уважать, что такое название, как энергетика, как электрика. Иначе это может закончиться летальным исходом. Или... И об этом напомнят всегда. И, и помнят, да. Володимир Петрович Феченко, заступник генерального директора за охраны компании Миколаева Буленер. будет нашим гостем и отвечал на наши вопросы. Дякую за лучшие успехи вам. До свидания. До свидания.